Пане Олександре, дивіться, поки якось такої великий курс так не скакав, поки не було такої. Е і курс, коли такий невеликий, був, то я, люди на це якось дуже не звертали увагу. А тут от е люди все-таки купують за кордоном і вони не розуміють, чому вони платять більшу суму, ніж офіційний курс Нацбанку. Наприклад. Скажу жорстко, но... а так, щоб було зрозуміло зразу. Банкиры обеспечили бесперебойную ну, возможность обслуживания гривновых счетов за пределами страны. Если кто-то скажет, что он по 200 долларов в день готов покупать, а мы тут ему дали возможность тратить сколько угодно, и он этим недоволен, ну, значит, он этим недоволен. Но зато это э, без ограничений, но по тому курсу, по которому банкиры реально могут купить валюту, чтобы рассчитаться с платежными системами. Это так, чтобы было понятно сразу всем и окончательно. Ну, а как за системой працю? Что значит, что за платежными Значит, банки являются участниками международных платежных систем, например, MasterCard или Visa. Они имеют расчетные счета в расчетных банках, и чаще всего операции через эти расчетные счета происходят или в долларах, или в евро. Есть еще ряд расчетных валют, но украинские банки в большинстве своем их не используют. По факту ситуация выглядит так: в еврозоне операция должна пройти в евро, потому что это опера... валюта еврозоны. Если счет у клиента в евро, то нет вообще никакой конвертации. Операция в евро, расчет между банком и платежной системой в евро и расчет между банком и клиентом в евро. Все, один к одному. Как только появляются какие-либо исключения из валют, то мы можем наблюдать две следующие ситуации. Операция в в, евро, в еврозоне счет у клиента не в евро, а в чем-нибудь другом, например, в гривне. Значит, э, пришла операция на 100 евро, банк должен отправить в платежную систему тому магазину или в тот банк, чей банкомат был использован 100 евро, должен получить свою комиссию и должен списать эти деньги со счета клиента. Он может их списать по 18 по курсу Национального банка и зафиксировать убыток, между этим курсом и той реальной стоимостью 100 евро, по которой он должен их купить и отдать в платежную систему, все крайне просто. Поэтому он списывает со счета клиента не по 18, а по 24 и покупает валюту, отправляет в платежную систему. Значит, есть второй вариант на стороне торгового предприятия или банкомата за пределами Украины вам могут предложить а вы можете согласиться или отказаться, провести операцию в гривнах. Значит, что в этой ситуации происходит? Клиент доволен, он думает, что вот я снимаю там 100 евро по курсу 18 и по 18 с меня спишут. Но банк -то с платежной системой все равно должен рассчитаться в евро. И он должен их купить. И мы получаем опять ту же самую картину. С клиента сначала заблокировали у него на счету по 18, а потом, когда надо покупать, списали по 24. Вот получился или овердрафт, если там денег не хватало, или значит, курсовая разница, которую клиент почувствовал на изменении своего остатка. Вот это вот те ситуации, которые мы наблюдаем в последнее время. Причем, как вы справедливо заметили, в спокойные времена, когда курс или колебался по понятным правилам, снижался или повышался, или стоял, значит, никто не обращал на это внимания, потому что курс, по которым банки рассчитывались с платежными системами, и курс Национального банка был примерно значит, в равных условиях. Сейчас, когда есть так, так называемый индикативный курс, и есть курс, по которому реально происходят сделки, банкиры не могут на себя брать значит, вот эти курсовые разницы. Поэтому еще раз подчеркну, банкиры обеспечили бесперебойную возможность использования денег клиентов со счетов на территории страны вне пределов Украины в неограниченных объемах. Тот, они берут или комиссию, то есть они используют или свой коммерческий курс, или курс национального банка, плюс ту комиссию, вот, допустим, один из банков ввел комиссию 30%. Но при этом, если взять курс плюс комиссию, то по факту получалось то же самое, что брали все остальные банки без комиссии. Поэтому тут, что в анфас, что в профиль, курс все равно будет примерно одинаковый. Индикативный курс – это то, что установленный Росбанком, правильно? Совершенно А как это комиссия комиссией отработается? То есть, какие-то нормативные акты, которые как-то ну, становленным банком по комиссии, этиками. Читаемый на властный рост. Хозяйственная деятельность по хозяйственному и гражданскому кодексу у нас на властный собствен... россуд, на властный ризик и так далее. Поэтому Национальный банк никогда не ставил перед собой задачу, а если бы даже ставил, то банкиры бы сильно возражали ограничивать уровень комиссионных банков. Банк-коммерческое предприятие, он или будет предоставлять услугу по тому курсу и с теми комиссиями, по которым он способен это делать, или не будет предоставлять услугу. Поэтому мы возвращаемся к первому вопросу. Нам шашечки или ехать? Если шашечки, то можно поставить курс Национального банка, ограничить расходы клиентов, допустим, 200 долларами в день, как для валютообменных операций, и все. Если клиенты хотят такого способа использования карт, и Национальный банк скажет, давайте будем работать так. Не проблема, будем работать так. А что такое DCC, Dynamic Currency Conversion, это же уже самая валютная операция через картки. Это вот тот, один из тех примеров, которые я привел. На территории Европы или любой другой страны, если тот банк, в чей терминал или в чей банкомат значит, обслуживает вашу карту, он может, если он подключился в платежной системе к этой программе Dynamic Currency Conversion, он может предложить клиенту выбрать не гривну в смысле не евро для расчетов, а гривну. То есть по факту, допустим, 100 евро стоит товар. Магазин значит, говорит, вы можете заплатить 100 евро или можете заплатить 1850 гривен. Курс платежной системы, он же примерно курс Нацбанка, плюс 3-5%, ну, до 7% по правилам системы. Там могут же быть комиссия на стороне торгового предприятия или на стороне владельца банкомата. Клиент смотрит по 18,50 отличный курс. Я по такому курсу не купил значит, валюту в стране и соглашается. После этого получается все то, о чем я рассказал чуть раньше. Нужно купить 100 евро. И с клиента сначала списали по 18, 18.50, а потом по факту когда уже операция дошла через платежную систему, через несколько дней произошел клиринг и происходит не блокировка на счету клиента, а списание со счета клиента. Вот в этот момент списали все по полной, так как по тому курсу, по которому банк купил. Плюс комиссия банка. Хорошо. Люди, там, какие-то приватные особи, когда себе купили, то они с этим стыкнулись. Но как в таких условиях к предприятиям? Потому что сам цей процесс сблокирования, потом списания денег, до 10 дней можно быть, ну, 3-5 дней, да? И... Ну, на самом деле до 30 дней, все зависит от э, типа э, операции, способа взаимодействия того устройства, в котором была использована карточка, с э, банком и в итоге с платежной системой. Может, зазвичай, Обычно 3-5 дней, но бывают исключения до 30 Як підприємцям діяти в таких, в таких умовах, чи вигідно їм взагалі тоді в такому разі купувати товари за, за кордоном і про що, що треба знати? Бо чи були такі випадки, коли о, у банки о, заднім числом якісь там платіжки проводили, що о, несли люди банкротства? Такі були певні моменти? Ну, у тому, що о, банки способствовали банкротству? О, малого и среднего бизнеса в последнее время с использованием карточных технологий я слышу в первый раз и надеюсь, это просто вольная трактовка отдельных ситуаций. Значит, я совершенно не сомневаюсь, что предприниматели не продают купленный за границей товар по курсу 18 евро и по 15 с копейками в долларах. Они продают по тому курсу, о котором мы с вами говорили чуть раньше. Поэтому если они рассчитывали за счет банка заработать на курсовой разнице, у них не получилось это сделать. И банки к этому никакого отношения, кроме того, что они обслуживают этих клиентов, иметь не могут. Угу. Вот, например, что деякие банки проводят перерахунки задним числом. Это возможно уводящие клиенты в банк? Вы знаете, подписывая договор с банком, всегда нужно Посмотреть всякие нюансы. Если по договору банк имел или не имел права на то или иное, ну, соответственно, <coughs> есть самый справедливый <coughs> украинский суд, в который нужно обращаться. Интересно. Mm -hmm. <coughs> Хорошо. Таке Де можуть банки о, о, тут зловжувати? чи человечные системы. Чи может они с курсом якось? Ну, вопрос. скорее гипотетический, чем практический. В чем смысл для банков делать то, в чем их потом будут обвинять? У банков есть конкретная задача – служить клиентов наилучшим способом, наименее дорого для клиентов, наиболее быстро и качественно. Если эту задачу банк выполняет, но при этом <coughs> в кризисный период – в котором мы сейчас находимся, когда курс Национального банка не соответствует реальному курсу на рынке, кто-то недоволен, то вопросы, наверное, все-таки надо задавать тому, кто установил индикативный курс, а не банкам, которые гарантируют и обеспечивают для 30 миллионов граждан, которые, у которых есть платежные карты, безусловно, <coughs> за границей не бывают каждый день, ну, скажем, там 10% процентов этого числа. 3-5 миллионов, которые время от времени бывают за границей или заказывают что-то в зарубежных интернет-магазинах, да, эти клиенты могут быть довольны или недовольны. Но, тем не менее, повторюсь, банки дают им возможность гривны здесь использовать для расчетов там. Если кто-то иной обеспечит такую услугу дешевле, ну, значит, банки будут снижать комиссионные, будут работать по тому курсу, который предложит альтернативный способ оплаты и так далее, и тому подобное. Сколько вы кажете 3-5 миллионов Ну, это э, моя личная оценка, сколько, э, ну, собственно, можно взять э, в таможенной службе цифры, сколько людей выезжает, и предположить, что у каждого из них есть платежная карта. Плюс посмотреть статистику значит, банков, которые работают в сфере интернет-коммерции, э, каков процент операций. Их клиентов за пределами страны, точнее, это не... Ну да, такая статистика тоже есть. То есть э эту статистику можно поднять. Если ее поднять и посчитать все, то можно с уверенностью говорить, что 3-5 миллионов граждан более-менее регулярно или бывают за границей, или используют зарубежные интернет-магазины. Вот они могли сталкиваться с тем, что курс, на который они рассчитывали, нацбанковский, и курс, который использовали банки, рыночный, не совпадал. То есть их ожидания не совпадали, но операции они совершать могли.